ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Доброе утро, дорогая церковь. Bonjour chère Église, Доброе утро, братья и сестры. bonjour frères et sœurs, Доброе утро, все те, кто смотрит нас онлайн. bonjour tous ceux qui nous suivent en ligne. Мы поздравляем вас с Рождеством. Et nous vous félicitons, nous vous disons joyeux Noël. Рождество – это день рождения. Noël, c'est la fête d'anniversaire. Как правило, на день рождения люди приходят с хорошим настроением, Et comme d'habitude, quand on a un anniversaire, les gens viennent avec une bonne attitude. приносят в сердце радость Ils apportent de la joie dans leur cœur. и разделяют эту радость с именинником. Ils partagent cette joie avec la personne qui a son anniversaire. Мы пришли сюда сегодня, чтобы поздравить Иисуса с днем рождения вместе. Et nous sommes venus ici pour souhaiter bon anniversaire à Jésus-Christ ensemble. Поэтому подготовьте свои сердца, чтобы радоваться. Voilà pourquoi préparez vos cœurs pour que nous puissions être dans la joie. И мы хотим это открыть служение со стиха из Библии, который говорит о рождении Христа. Et nous voulons ouvrir ce culte avec les passages bibliques qui parlent de la nativité. В послании от Луки, 2 глава, 10-11 стих говорится: L'évangile de Luc, le chapitre 2, le verset 10. «И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». Mais l'ange leur dit, n'ayez pas peur, je vous annonce une bonne nouvelle qui sera pour tout le peuple le sujet d'une très grande joie. Un sauveur vous est né aujourd'hui dans la ville de David. C'est lui le Messie, le Seigneur. Рождение Иисуса – это великая радость. La naissance de Jésus, c'est une grande joie. Всем людям. Toute l'humanité. И если вы заметили, даже на французском они здесь говорят «Joyeux Noël». Это значит радостного Рождества. Si vous avez remarqué, même en français, on dit joyeux Noël. Мне очень приятно, когда люди поздравляют друг друга с Рождеством и желают друг другу радости. Et moi, j'aime quand les gens se félicitent les uns les autres et souhaitent des joyeux, font des vœux à d'autres personnes. И несмотря ни на что, рождение Иисуса остается самым радостным праздником. Peu importe les circonstances, la naissance de Jésus, c'est une des plus grandes fêtes. Поэтому давайте поднимемся вместе, возблагодарим нашего Господа и поздравим Его с днем рождения вместе. Voilà pourquoi nous allons nous mettre ensemble debout. Nous allons prier notre Seigneur et nous allons lui souhaiter bon anniversaire. Отец Небесный, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за то, что в этот день Ты послал нам Сына Своего на эту землю. Мы благодарим Тебя за то, что Ты принес в этот мир великую радость и спасение для каждого из нас. Мы благодарим Тебя за то, что Ты принес мир, Ты принес радость, Ты принес исцеление в этот мир. Мы благодарим Тебя. И мы пришли сюда сегодня, в этот воскресный день, чтобы поздравить Тебя с днем рождения, чтобы поблагодарить Тебя за всю ту благость, которую Ты явил этому миру, за Твое спасение, за благодать, за счастье, за исцеление, восстановление, обновление. Спасибо Тебе. Мы поздравляем в этот день Тебя с днем рождения. И мы просим Тебя, позволь сегодня открыть свои сердца для Тебя еще больше, принять эту радость, которую Ты принес в этот мир, и праздновать этот праздник вместе с Тобою, искренне, с любовью, петь Тебе песню хвалы, слушать Слово Твое, разделять эту радость с братьями и сестрами во Христе и просто помнить об этом счастье, которое Ты принес в этот мир. Мы благодарим Тебя за все. Я верю, что каждому человеку на земле есть за что Тебя благодарить, есть за что сказать Тебе спасибо. И я прошу Тебя, пусть наши сердца сегодня, они обратятся в поклонение, они склонятся пред Тобой, и они вспомнят за каждый день, за что сказать Тебе спасибо. И мы благодарим Тебя и прославляем Тебя на этом месте, в этот день. Мы благословляем все поместные церкви, всех людей, кто сегодня празднует этот день. Мы благословляем эту страну, мы благословляем правительство этой страны, мы благословляем этот город, этот район. И просим Тебя, позволь нам помнить, что мы свет этому миру и соль этой земли. Помоги нам, Господь, отражать Твой свет и быть солеными, быть теми, кто приносит вкус в этот мир, приносит Твой свет, приносит Твою радость во имя Иисуса Христа. А мы благословляем Тебя. И мы говорим
Будь прославлен наш Отец во имя Иисуса Христа. Аминь. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. С Рождеством, дорогая церковь. Joyeux Noël, chère Rajastvam. Église. Joyeux Noël, Alléluia. chère Église. Аллилуйя. С Рождеством Аллилуйя. Христовым. Joyeux Noël, bonne Это fête de праздник. nativité. C'est la fête. В Библии написано, La Bible когда ангелы déclare, пришли, они говорят, мы возвещаем вам не просто радость, а, знаете, есть радость, есть великая радость. Аминь. la Bible Поэтому déclare, Рождество – это великая радость с Рождеством Христовым. la nativité Alléluia. de Jésus-Christ, c'est une grande joie. Аллилуйя! Alléluia. Слава Богу! Gloire à Dieu. Аллилуйя! Alléluia. Прославление большое, спасибо, пусть Бог вас благословит. Un grand merci au groupe Аминь, аминь. d'adoration. Пожалуйста, присаживайтесь на некоторое время. Asseyez-vous s'il vous plaît pour un certain temps. И я хочу пригласить наших сестер Софию, Олесю и нашего брата Александра. Пожалуйста, J'aimerais подходите. inviter nos sœurs à venir ici s'il vous plaît. Слава Богу. Gloire à Dieu. Простите. Они также будут служить нам. Ils vont également nous servir. Аминь. Это очень важно, служение Богу. Поэтому Рождество – это праздник для всех. Это общий наш праздник. La nativité, c'est une fête pour tout le monde. C'est Знаете, notre fête. праздничное настроение не падает с неба, оно создается нами. Аминь. Настроение праздничное, оно у тебя находится, оно внутри тебя. Поэтому я знаю, что оно у тебя есть. C'est toi qui as la joie de la fête. Voilà, je se trouve en toi. Просто нужно осознать это, и Il faut все. juste le reconnaître. Et c'est Но tout. радость Рождества уже внутри тебя есть. Mais c'est toi qui as déjà la joie de la nativité de Jésus-Christ. Аминь. Amen. От тебя немного надо. Просто осознай и просто выпусти эту радость. On n'a pas besoin de toi, tu as juste besoin de le reconnaître et de le faire sortir. Поэтому ты можешь к своему ближнему повернуться, просто сказать, я тебя поздравляю, это праздник. Et tu peux te retourner vers ton voisin, tu dis que toi, je te félicite, c'est la fête de nativité. И еще, и скажи ему, ты, наверное, не понял, это не твой праздник, это праздник Иисуса Христа. Il faut dire que c'est la fête de Jésus-Christ. Поэтому надо еще больше радоваться от этого. Et voilà pourquoi il faut avoir plus de joie. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Но я скажу так, пока Je я vous тут dirai une нахожусь. chose. Pendant que je suis là, Знаете, всегда есть причины, почему люди собираются. vous savez, il y a toujours une raison pourquoi les gens se То, rassemblent. ради чего мы собираемся, Ce pour lequel nous nous sommes rassemblés, потому что есть Иисус Христос. parce qu'il y a И Jésus-Christ. если бы не Иисус, S'il n'y a pas, il то, y a pas Jésus, возможно, мы даже друг друга и не знали бы. certainement on ne serait pas connus les uns les autres. Но Иисус и есть самая лучшая причина, из-за которой можно собраться. Et Jésus-Christ est la meilleure raison pour laquelle on doit se rassembler. Потому что все остальные причины Parce que toutes les autres со временем они raisons, могут меняться. avec le temps, peuvent changer. Люди могут поменять свое мнение. Les gens peuvent changer la manière de penser. Человек может передумать. La personne peut changer ce qu'il Но veut мы dire. знаем одно, Nous savons une что chose. когда мы делаем свое упование Христос, Et quand nous mettons notre confiance когда en мы Jésus-Christ, связываем свою жизнь с Ним, et quand nous lions notre vie avec lui, не Он с нами, pas lui avec nous, но когда мы с Ним, потому что Он всегда готов. parce que lui il est toujours prêt, c'est quand Надо, чтобы nous lions. мы связывали свою жизнь с Ним. Quand nous lions notre vie avec lui, Возможно, слова такие, может быть, слишком простые, но оно так лучше и объясняется. peut-être les paroles sont beaucoup plus faciles, mais ça Поэтому запомни. explique mieux. Il faut retenir, Важно, important, чтобы и ты, и я, que toi et moi, мы связали que nous lions свою жизнь notre vie с Иисусом Христом. avec Jésus-Christ. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu.
Рождеством, в этот чудный радостный час. Сегодня мы поздравляем всех вас с Рождеством, с Рождеством. Тысячи лет та же звезда ярко горит, славя Христа. Так поспеши в ясли к Нему, чтобы воздать честь и хвалу в этот чудный радостный час. Сегодня мы поздравляем всех вас с Рождеством, с Рождеством, в этот чудный радостный час. Сегодня мы поздравляем всех вас с Рождеством, с Рождеством, с Рождеством, с Рождеством. Брати та сестри, я дуже рада бути з вами на цьому місці. Я хочу трошки розказати про нас. Ми приїхали з України, Рівненської області, міста Сарни. Нас 7 дітей в сім'ї. Я дуже дякую Богу, що я можу трудитись в вашій церкві. Братья и сестры, мы хотели бы рассказать о нас и о нашей церкви. И мы хотели бы трудиться вместе с вами. Правильно? Да. Я дякую Богу, що Бог дав для нас таку можливість бути разом з вами на цьому місці. Благодарю Бога за эту возможность быть с вами на этом месте. Ми хочемо привітати вас із Різдвом Христовим. Поздравляем вас с Рождеством. Хочемо побажати вам миру в серцях, Божого благословіння. Желаем мира в сердцах и Божьего благословения. І хочемо заспівати для вас цей псалом. Христос народився. Славімо Його. И хотим спеть этот псалом, который говорит, что Иисус родился, славим Его. Спас народився від Діви Марії у Вифлеємі, у яслях на сіні. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу даймо ми йому. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу даймо ми йому. Марія, мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє. А слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому спи, немовлятко. Алілуя, алілуя, спас народився нам. Аллилуйя. Алілуя, алілуя, спас народився нам. Його Різдво ми нині теж згадаймо, на небі слава йому заспіваймо. Слава, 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 слава.
йому. Алілуя. Слава, Йому на небі, слава, на землі. слава, слава йому. Алілуя. Алілуя, Алілуя. алілуя, Алілуя. Спас народився нам. Алілуя. Алілуя, Алілуя. алілуя, Алілуя. алілуя. Аллилуйя! Слава Богу! Большое спасибо. Пусть Бог благословит вас. Que le Seigneur vous bénisse. Слава Богу. Амен. Gloire à Dieu. И еще раз с Рождеством всех нас. Encore une fois, bonne fête de nativité à tout et chacun d'entre nous. И, пожалуйста, мы благословим всех наших детей Et nous bénissons tous nos enfants во имя Иисуса Христа. au nom de Благословим Jésus-Christ. также учителей. Nous bénissons également les И enseignants. пусть Бог будет со всеми нами. Que le Амен. Seigneur soit avec nous Вы можете tous. пойти Amen. на служение Vous своей pouvez дети. aller à l'école d'hymne, les enfants. Амен. Amen. И, пожалуйста, есть места. Если вы в коридоре, вы можете... сейчас некоторые места освободятся, поэтому можно будет их занимать. И пока это все, если есть тут люди, которые первый раз, мы хотим просто поднимите свои руки, мы вас поприветствуем. Если вы у нас первый раз, мы вас видим, приветствуем вас. S'il y a des Пусть gens Бог вас qui sont... благословит. Ваше имя напомните, пожалуйста. Евгений. Брат Евгений, мы вас приветствуем. Пусть Бог благословит вас с Рождеством Христовым. Le frère Yevgen, nous vous saluons et nous félicitons, disons bonne fête de nativité. Amen. Amen. И, пожалуйста, посмотрите, если есть служители в коридоре, пожалуйста, заходите. S'il y a des serviteurs qui sont au corridor, Если rentrez есть s'il просто vous братья и plaît. сестры, которые там, пожалуйста, заходите, место есть. И пусть Бог ведет нас и благословляет нас. Et que le Seigneur nous bénisse, qu'il nous conduise. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. И такой прекрасный день. C'est un jour merveilleux. И убежден, что он праздничный прежде всего внутри тебя. Et je suis convaincu que c'est une journée qui a la joie de la fête à l'intérieur de toi. Он праздничный прежде всего внутри тебя. Il est festif à l'intérieur de toi avant tout. Потому что настоящая радость Parce que la véritable joie, это та радость, которая исходит изнутри тебя. c'est la joie qui sort de ton intérieur, Которая не зависит от внешних обстоятельств. qui ne dépend pas des facteurs externes. Конечно, приятно, когда то, что внешне могут как бы поспособствовать нашей Mais радости. bien sûr, ça serait une bonne chose que ceux qui sont à l'extérieur, si ça peut aider à notre joie Но intérieure. настоящая радость Mais la vraie это joie, то, что внутри тебя. c'est ce qui est à l'intérieur de toi. Потому что никто не может эту радость украсть у тебя. Parce que personne ne peut voler cette joie. Она внутри тебя. Elle est à l'intérieur. Амин. Amen. И то, о чем я буду сегодня говорить, Ce dont je veux partager aujourd'hui, конечно, о Рождестве. bien sûr, de la И nativité. я назвал мою тему таким образом. Le thème de ma prédication aujourd'hui, Родившись с целью умереть. né pour mourir. Родившись с целью умереть. Né pour mourir. Интересно. C'est intéressant. В эти дни весь мир, он празднует Рождество. Ces jours, toute l'humanité fête la nativité. Но мы с вами осознаем, что не все задумываются на самом деле над тем, что же такое Рождество. Et nous comprenons avec vous, ce n'est pas toute personne qui pousse la réflexion, c'est quoi la nativité. А еще меньше задумываются, для чего Рождество. Et moins encore, pourquoi cette fête de nativité. То есть что такое Рождество, Il y a ce qu'on appelle и Noël, есть для чего et il вообще y en a Рождество. pourquoi il y a eu cette nativité. Мы понимаем, что Рождество это рождение, Et nous comprenons que la nativité, c'est la naissance. когда Иисус Христос родился. Quand Jésus-Christ est né. Конечно, сразу я прохожу мимо всех этих, таких, так скажем, богословских баталий. Et bien sûr que je vais passer à côté de
toutes les interprétations concernant l'enseignement de la Bible. Когда он родился, какое число, какой месяц, зимой или там лето, какой май, месяц, апрель. Знаете, я просто прохожу это, потому что это не настолько важно. Et quand on dit quand est-ce qu'il est né, c'est en été, non, tout ça, c'est pas beaucoup plus important que ce qu'on va partager. Потому что очень часто мы фокусируемся настолько вокруг всех этих диспутов, или которые по сути ничего особенного не дают. Parce que nous focalisons Этот beaucoup монитор, он plus заводится. sur ces disputes qui n'apportent absolument rien. Когда родился, Quand est-ce qu'il est né, где exactement, конкретно, où exactement, где была расположена эта гостиница, où se trouvait cet hôtel. вот, Дед Мороз есть или нет, Est-ce qu'il y avait Санта-Клаус есть или Santa нет, Claus? а там были какие там животные, сколько их было там, Il y avait les animaux, il y avait combien столько d'animaux, пришло из Востока, и там были караваны, или combien там, sont venus de знаете, l'Orient. столько бесед, столько книг написано об этом. Il y a tellement de livres qui parlent de cela, qui sont écrits. Для меня самое важное, Pour moi, ce qui est de plus что я important, понимаю, que je comprends, что это точно c'est exactement то, что Иисус когда-то родился. que Jésus, un jour, il est né. Аминь. То есть Amen. Он когда-то родился. Il est né un jour. И это должно быть для нас радостной вестью. Et ça doit être une bonne nouvelle pour nous. И мы с вами, Et vous et moi, когда мы родились, et quand nous sommes или nés, когда нас родители, как сказать, родили нас, et que nos parents nous ont donné vie, я такую цель еще не видел и не слышал, что кто-то сын рождается, чтобы умереть. То есть все мы рождаемся, чтобы жить. et je n'ai jamais vu des parents qui ont un objectif que l'enfant naît pour mourir. On naît toujours pour vivre, pour grandir. Это цель любого, мы боремся за это. Et c'est l'objectif de tout un chacun, tout un Ребенок enfant. получает пищу, чтобы он жил. Et l'enfant reçoit la nourriture pour Мама vivre. кормит этого ребенка, встает поздно ночью. Только легла спать немножко, ребенок встает, кормит. Потому что мама хочет, чтобы ребенок жил. Maman nourrit l'enfant, maman se réveille la nuit, maman s'occupe de l'enfant parce que maman veut que l'enfant puisse grandir. Но со Христом как-то интересно. Mais avec Jésus-Christ, c'est comme si c'est intéressant. Цель его уже от рождения. L'objectif, sa raison d'être né dès le début, Это было умереть. c'était d'aller mourir. Знаете, просто очень интересно просто. Даже просто пытаешься просто понять, сложно. То есть ты родился, ты живешь, ты просто знаешь, что умереть. Ты даже не знаешь, когда просто ты умрешь. C'est même intéressant de Я не penser. знаю, Tu es né, tu vis, какие tu sais que tu чувства, vas aller я- mourir. Ce genre de sentiment, je ne sais pas comment l'expliquer. как раз это и есть цель, Et c'est ça qui est почему l'objectif. он родился. Pourquoi il est né. Чтобы умереть. Pour mourir. А почему ему нужно было умереть? Pourquoi il devait mourir? Библия говорит нам о грехопадении La человека. Bible parle du péché originel. В книге Бытия мы читаем Nous lisons dans le livre de Genèse о том, что Бог сотворил Адама и Еву. que Dieu a créé Adam et Ève. И Бог показал особенную заботу при сотворении именно Адама с Евой. Et Dieu a montré comment il devait s'en occuper avant la création d'Adam et Ève. Потому что если все остальное во время творения Бог просто как повелевал, Et vous savez, si toutes les choses, quand Dieu faisait sa création, il créait le monde, il ne déclarait qu'avec la parole. то когда речь уже шла о человеке, Mais quand le temps est venu pour créer Библия l'homme, говорит нам, la что Bible Бог déclare, меняет как-то другое слово, даже формулировку. et que Dieu change la formulation. Он не de la manière говорит, de да parler. будет человек. Il ne dit pas qu'il soit une personne. Если бы он захотел, Et s'il voulait, мог бы и так делать. il pourrait agir de la sorte. Но он говорит, сотворим человека. Mais il dit créons l'homme. И слово, которое переведено как сотворить, глагол, Et le mot, le verbe qui est utilisé comme créer, это слово из древнееврейского, это слово бара. c'est le mot de l'ancien hébreu qu'on appelle bara. Это слово отличается от простого сотворить или же как творить. Et ce mot est différent de juste simplement créer ou bien donner forme.
I eta słowa bara, Et ce mot bara, skолько раз оно используется в Библии, combien de fois c'est utilisé dans la Bible? всегда используется по отношению к Богу. То есть Бог является тот, который задает движение. C'est toujours utilisé du côté de Dieu parce que c'est Dieu, c'est lui qui donne le mouvement de ce mot. И слово бара означает Et le mot bara veut dire сотворить créer что-то из ничего не существующего до этого времени. et créer quelque chose de quelque chose qui n'a jamais utilisé ou bien existé avant cela. То есть Ça veut dire творить что-то совсем новое, которое будет первым в своем роде. créer quelque chose qui est tout nouveau, qui sera pour la première fois créé. И Бог Et Dieu бара человека. Dieu bara la personne. То есть l'humain. Бог сотворил. Dieu a И créé. смысл в этом слове, который, когда мы богословие читаешь, Et l'idée qui est comprise dans cette compréhension quand то on есть lit, дословно Бог как бы склонился ça veut dire c'est comme si Dieu s'est и incliné начал творить, что-то делать, et il a commencé à créer quelque chose. что-то изваять. Il a commencé à donner forme à quelque chose. Именно таким образом Et c'est de cette façon Бог захотел, чтобы Dieu a человек появился. que l'homme apparaisse. Не просто да будет человек, нет. Pas juste qu'il soit un homme. Бог настолько просто вложил душу в этом творении, Dieu a tellement mis son âme dans cette création что как бы собственными руками Он изваял, давай форму. et comme ses propres mains, il a donné forme. Амин. Amen. Амин. Амен. Тут места есть, можно сюда, есть места, пожалуйста. И мы читаем дальше. Et nous lisons par la suite. Доверие во взаимоотношениях между Богом и человеком было просто наилучшее. La confiance dans la relation entre l'homme et Dieu était au meilleur de son point. Мы молимся, Ну, чтобы прием. находиться в Божьем присутствии. Pour être dans la présence de Dieu. Адам и Ева, они жили в Божьем присутствии. Adam et Ève vivaient dans la présence de Dieu. То есть, если есть атмосфера, Et s'il y a une atmosphère самое лучшее в Божьем присутствии, qui peut être la meilleure dans la présence de Dieu, это атмосфера, в которой находился и Адам, и Ева. l'atmosphère dans laquelle se trouvaient et Adam et Ève. И Библия говорит нам, Et la Bible déclare что пришел искуситель, qu'il est venu le tentateur, змей, le serpent, и искусил. et il a tenté. И во время искушения Et pendant le temps de la tentation, человек поддался греху. et l'homme est tombé dans И Адам и Ева, они поддались греху. et Adam et Ève, ils ont donné place au péché. Это как раз здесь показывает нам, Ici, ça nous montre что дьявол или же искуситель, или враг наш, que diable, ou bien le tentateur, ou bien notre ennemi, он всегда приходит с мыслями, il vient toujours avec des idées, des со pensées, словами. avec des mots. Ему все равно, в чем ты присутствие. Et pour lui, peu importe dans quelle présence tu te trouves. Повторяю, Je répète, Адам и Ева, они были искушены, когда они были в раю. et je répète encore, Adam et Ève étaient tentés quand ils étaient dans le jardin d'Éden. И пришел искуситель, Et le tentateur est venu и искусил. et il les a tentés. И, как я сказал, они поддались. Comme je l'ai dit, ils ont fait place au péché. И когда Бог пришел, Et quand Dieu est venu, как по обыкновенно, comme d'habitude, чтобы общаться с Ним. pour avoir une communion avec eux, И Бог спрашивает: Адам, Адам, где ты? Dieu pose la question, Adam, Adam, où es-tu? Но вопрос Бога о том, Адам, Адам, где ты, был не в том, потому что Бог не знал, где Адам. Нет. Бог знал, где Адам. Бог видел Адам. Бог, Он всевидящий. Он вездесущий Бог. La question de Dieu, Adam, Adam, où es-tu, ne veut pas dire que Dieu ne voyait pas Adam. Dieu voit tout. Dieu est partout, omniprésent. И Он всезнающий. Et lui, il connaît tout. Но его вопрос был: Sa question était, Адам, Адам, где ты? Adam, Adam, où es-tu? Не в смысле, C'est pas dans l'idée. скажи, я здесь. Dit que je suis ici Не présent. в смысле,
ja gdzie w naszych отношениях z tobą, ja уже нахожусь в другом месте. La question, où est-ce que tu te trouves dans la relation entre toi et moi, tu te trouves déjà à un autre endroit. Потому что физически он Израиль не ушел. Parce que physiquement, de la terre d'Israël, il n'est pas parti de И là. мы с вами понимаем, что все остальные попытки скрыть наготу и так далее, это просто фиговые листовки, которые особо ничего не дают. Et nous avons compris avec vous toute cette histoire de le couvrir avec le feuille de figuier, sa nudité n'a pas donné grand-chose. Адам, где ты? Adam, Adam, où es-tu? И Адам ответил, я здесь. Et Adam répond, je Я suis просто là. услышал голос твой, и я убоялся. J'ai juste entendu ta voix et j'ai eu peur. Убоялся? Tu as eu peur? А до этого же страха не было. Avant cela, tu n'avais pas la peur. Страх La peur, был как следствие греха. c'était la conséquence du péché. Амин. Amen. До этого у нас Avant отношения cela, были нормальными. On avait des relations Почему сейчас normales. вдруг Pourquoi страх maintenant, пришел? il y a la peur qui s'est installée. Грех Le péché рождает страх в людях. donne naissance à la peur aux hommes. И потом мы знаем, что было в этой истории дальше. Et nous savions après qu'est-ce qui s'est passé dans cette histoire par la suite. И Бог сделал Et Dieu a fait, кожаные одежды, et как leur Библия a говорит, fait les habits avec le cuir. и la peau одел, d'animaux. и одел Адам с Евой. Et les a revêtis Adam et Ève. Ну, так, то есть первый couturier это Бог. Ну, Alors, c'est ладно, pour dire хорошо. que le premier couturier, c'est Dieu. Ладно, хорошо. Скажи, как ты такое можешь Comment говорить? tu peux dire des trucs comme ça? И он не только couturier. Il n'était pas juste le couturier. Он сделал одежду и надел человека. Il a confesté un habit et puis il a revêti l'homme. Но суд не настолько в одежде, суд в том, что Бог хотел, чтобы наготу было скрыто, но также Бог использовал животных, которые он принес в жертву, чтобы одеть Адама с Евой. Et le problème ici, c'est pas juste de les revêtir. Dieu a voulu que la nudité soit couverte. Il a utilisé un animal qu'il a tué pour prendre la peau et confesser. То есть мы видим, что несмотря на то, что человек согрешил, Et nous regardons, ne pas regarder comment la personne a péché. Бог продолжает оказывать заботу об этом человеке. Dieu continue à s'occuper de cette personne. Он продолжает заботиться о том человеке, который только что нарушил завет, который был между ним. Et continue à s'occuper de la personne qui vient juste de ne pas respecter l'entendement qu'ils avaient. Потому что в одной из книг пророков там написано, что они нарушили завет, Et то есть, dans который был между Адамом и Богом. un des livres des prophètes dit que Я не знаю, о каком завете речь идет. Поэтому мы думаем, что он там вкусил плод, и от этого там, то есть немного больше, не просто как взяли и покушали. То есть был именно завет между ним. Et dans un des livres de prophètes, il dit que eux, ils n'ont pas respecté, ils ont brisé l'alliance. Alors, je ne sais pas de quelle alliance on parle. C'était pas juste d'avoir mangé ce fruit. Non, c'était plus que cela. Но то, что я могу точно увидеть в этом, Mais ce que je peux justement voir dans было cela, нарушение со стороны человека. ça veut dire que du côté de la personne, il n'a pas respecté les Таким образом, préceptes. De cette façon, грех пришел. le péché est arrivé. И когда он пришел именно в жизнь людей, он вошел. Et c'est comme ça que le péché est rentré dans la vie des humains. Если раньше грех присутствовал, но только не в человеке, вне человека был грех. Et si par le passé, le péché existait à l'extérieur des humains, Потому что, когда дьявол был сброшен, он же упал на землю. parce que quand le diable a été jeté du ciel, il est tombé sur la terre. Поэтому грех был, но не в человеке, а вне. Но теперь, когда они только ослушались, грех теперь жизнь в человеке. Et quand le diable a été jeté, le péché était à l'extérieur de l'homme. Mais quand ils ont péché, le péché est rentré maintenant à l'intérieur de l'homme. Поэтому, Voilà pourquoi, начиная с того момента, à partir de ce moment, все, которые рождались, tous ceux qui naissaient, они сразу рождались с греховной натурой. ils naissaient avec la nature pécheresse. Соответственно, Par conséquent, каждый, chacun кто родился, qui est né,
Каждый, Chacun кто родился, qui était né, он имел эту натуру. il avait cette nature. Кроме, конечно же, À part, Иисуса bien sûr, Христа. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. если можем говорить о людях, Et si on peut parler des humains у которых никогда не была натура, именно греховная натура внутри, qui n'avaient jamais la nature pécheresse à l'intérieur, это Адам и Ев в начале, Адам и когда Ев до au début. грехопадения, avant le péché originaire, и Иисус, et, когда он Jésus, жил и когда он всю жизнь, et quand il a vécu et toute sa vie, все остальные, tous les autres, включая тебя и меня, incluant toi et moi, мы родились с этой натурой. nous sommes nés avec cette nature. Поэтому даже когда мы совершали или совершали грехи, Voilà pourquoi quand même nous accomplissons ou bien nous péchons, это она в человеке. c'est-à-dire le péché est à l'intérieur de l'homme, Грех начал обитать в человеке. le péché a commencé à habiter dans l'homme Невозможно было ее отделить от человека. et ce n'était pas possible de le séparer, de le diviser de l'homme. И это было как карма. То есть он должен быть таким всегда жить. Excusez-moi, c'était comme un karma, ça devait être comme ça, il devait vivre comme ça. Я показал здесь только, J'ai montré ici что люди, которые жили в Божьем присутствии, que les gens qui vivaient dans la présence de Dieu, грех смог прийти и коснуться их. et le péché a pu les toucher et rentrer à l'intérieur d'eux. И Библия говорит, Et la Bible déclare что потом грех начал умножаться с умножением количества людей, населения. par la suite, le péché a commencé à se multiplier avec la multiplication de la population. И настолько умножился грех до таких апогеев, что просто Бог все это видел, Он терпел. Et le péché a tellement se multiplié, s'est multiplié jusqu'à un tel niveau que Dieu ne pouvait plus supporter. Библия говорит, даже Библия использует такие слова, что Бог даже раскаялся в том, что Он сотворил человека, из-за того, что настолько все умножилось. La Bible utilise même le mot que Dieu s'est répandu du fait qu'il a vu cela, comment le péché s'est multiplié. Раскаяться не в смысле, что Бог согрешил, Он кается. Не рассказывает, что Он как бы пожалел, сожалел, так сказать. Se répandu ne veut pas dire que Dieu a fait un péché, voilà pourquoi non. C'est comme s'il était dessus de sa création, de ce qu'il avait créé. И когда мы с вами смотрим Quand nous regardons avec vous, Бытие, 6 главу, Genèse, le chapitre 6, с 5 стиха написано, à partir du verset 5, il est écrit: написано, «И увидел Господь, что велико развращение человеков на земле». Et l'Éternel vit que les hommes faisaient de plus en plus de mal sur la terre. И что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. À longueur de journée, leur cœur ne concevait que le mal. И раскаялся Господь, что создал человека на земле. Alors, l'Éternel eut des regrets au sujet de l'homme qu'il a fait sur la terre. Видите, кто знает французский язык? Регре, то есть сожаление. En français, on dit regret. И воскорбел в сердце своем. Et il eut le cœur affligé. И Бог решил все остановить. Il dit alors: je supprimerai de la surface de la terre les hommes. Но, Mais, интересная вещь. une chose intéressante, Написано об одном человеке, его зовут Ной. il est écrit d'une personne qui s'appelle Noé. Когда Бог решился это все делать, Et quand Dieu a pris la décision d'agir de la sorte, написано il est écrit в стихе 8, dans le verset 8, Ной же обрел благодать пред очами Господа. mais Noé obtint la faveur de l'Éternel. Ной обрел благодать. Noé obtint la То есть, faveur. Благодать исходит от Бога. Ça veut dire que la faveur, la grâce descend, découle de Dieu. Он просто получил эту Il a благодать. juste reçu cette faveur. И потом объясняют, вот жизнь Ноя. Et par la suite, on explique la vie de Noé. Ной был человек праведный Noé était un homme juste. и непорочный в роде своем. Il était irréprochable au milieu de ses Ной contemporains. ходил перед Богом. Il menait sa vie sous le regard de Dieu. Итак, И voilà. Бог решает Dieu décide
Все, я все уничтожу. que je veux tout détruire. Возможно, начну новый мир, я не знаю. Но Certainement, peut-être je veux commencer un nouveau monde. если вы помните, однажды даже молитва Моисея, когда Бог говорит с Моисеем, Бог говорил: Моисей, давай, я всех уберу. Моисей говорит: нет, пожалуйста, не надо это делать. Vous vous rappelez la prière de Moïse quand il parlait avec Dieu? Dieu dit, écoute Moïse, moi je vais tout détruire, recommencer. Moïse a dit non, non, non. И Ной Et Noé получил от Бога задание reçoit une mission de la part de Dieu построить ковчег. И мы читаем с вами Библию, bâtir l'arche что он de построил Noé. ковчег, Et nous lisons la Bible и qu'il a он взял bâti. туда детей, там Il a pris своих, tous les и enfants, les animaux. мы знаем tout le все, monde. и животных, и так далее. Nous savions tout cela que Dieu a И pris. был потоп. Il y avait le 40 déluge. дней. 40 jours. Просто небеса открылись, и просто воды просто лились. Le ciel était ouvert, il y a l'eau qui était déversée. И через время все закончилось. Et avec le temps, tout s'est accalmé. И появился радуга. Et il y a eu l'arche de Noé. L'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel. И радуга, когда Бог увидел, он говорит: это теперь все, это как бы завет мой. Et quand on Я a vu больше l'arche, не Dieu буду уничтожать. a dit, ça c'est mon alliance et je ne vais plus détruire. И самое интересное, Et ce qui est intéressant, Ной и его детей, Noé et ses и enfants животные, которые были в ковчеге, et les animaux qui когда étaient все dans l'arche, закончилось, quand tout cela s'est они arrêté, выходят. ils sortent. И Бог начинает разговор с Ноем. Et Dieu commence la Рассказывай ему communion всё. avec, il lui И explique по tout. поводу завета, и по поводу арканцеля, как его, радуги тоже рассказывает ему. Il lui explique par rapport à l'alliance, par rapport à l'arc-en-ciel. Все хорошо. Tout est bon. Но смотрите, Mais regardez, стих 20. le verset 20. Ной начал возделывать землю и насадил виноградник. Noé commence à planter la vigne. И выпил он вина, и опьянел, и лежал обнаженным в шатре своем. Et il a bu c'est quel verset, chapitre? Le même chapitre 6, le verset 20. Bouitio, Genèse 6, 20. Genèse 6, 20. Oui, il a bu et il était ivre. Amen. Amen. Смотрите, человек был с Богом. Бог Regardez, пришел la к нему, personne est avec Dieu. все сделал. Il a tout fait. Вот он выходит. Il sort. И первым, вот, одним из первых его целей просто Un des objectifs quand il sort, насадить виноградник. c'est de cultiver la vigne. Чтобы отметить, наверное, я не знаю, что. C'est peut-être pour féliciter, je ne sais pas. То есть, правда, знаете, я читал, я потом думал, то есть он, один из первых его таких действий, которые мы читаем в Библии, это насадить виноградник и сдать вино. Et une des premières choses qu'il a fait, c'était de cultiver la vigne. Видите, как оно происходит? Знаете, когда что-то в тебе спрятано, Et quand il y a quelque chose qui est caché en toi, Бог спас их. Dieu les a sauvés. Все остальные, они умерли. Et tous les autres sont morts. Но так как грех был в человеке, Comme le péché était dans l'homme, до тех пор, пока был хоть один человек на земле, et pendant qu'il y avait encore une personne sur la terre, грех мог находиться на этой земле, потому что был человек. le péché pouvait encore se trouver sur la terre parce qu'il y avait une personne. Амен. Amen. Ной, Noé, мы видим его грех. nous voyons son Пьянство. péché. Il a bu. Человек, который приобрел благодать в глазах Бога. Une personne qui a obtenu la faveur devant les yeux Человек, de Dieu. который ходил пред Богом. Une personne qui marchait devant Dieu. Мы видим, что грех, Nous voyons que le péché, греху все равно. nous voyons le péché, peu importe pour lui, Он приходит и он пробует. il vient et il essaie. То, что Ной ходил перед Богом, то, что он был праведным, то, что он приобрел благодать в глазах Бога, не помешало Le fait que Noé était juste, qu'il marchait devant Dieu, qu'il a obtenu la faveur de Dieu, n'a pas empêché не помешало греху проявиться впоследствии в его que le жизни. péché ne puisse pas se révéler en conséquence dans sa vie.
Кажу, он напился. Oui, il s'est enivré. Его грех это пьянство. Et son péché, c'est du fait qu'il a bu. Но потом мы видим также действия его детей. Et nous voyons par la suite les actions de ses enfants. Хам, который увидел наготу отца. Cham, qui a vu la nudité de son père. Он увидел наготу отца, он подумал, что это и есть благая весть. Et quand il a vu la nudité du père, il a pensé que c'est la bonne nouvelle. Это не есть благая весть. Ce n'est pas une bonne nouvelle. Он увидел наготу отца, он пошел, сказал другим детям. Il a vu la nudité, il est parti dire à А d'autres другие enfants. пришли, прикрыли наготу отца. D'autres sont venus, ils Они ont не увидели couvert. это. Ils n'ont pas vu cela. У Хама, тут мы видим также грех, непочтительность. Et nous voyons que Cham a eu le péché qui n'a pas respecté son père. Неуважение к своему отцу. Il n'a pas démontré le respect envers son père. И грех, мы видим, что он прогрессирует. Nous voyons que le péché progresse. Он видоизменяется, Il change de vide, он меняет лица, il change de face, но грех остается в человеке. mais le péché demeure dans l'homme. И потом у нас есть такое серьезная фигура в Библии. Et par la suite, nous avons une figure sérieuse dans la Bible. Да, мы можем сказать, послушайте, Nous pouvons dire, écoutez, Ной, он просто был человек, который, приобрел благодать, кто его знает? Noé, c'est une personne qui a obtenu la faveur, qui sait. Но Библия говорит нам о другом человеке, La Bible n'est pas d'une autre personne. который Бог называет своим другом. Que Dieu appelle son ami, Авраам, Abraham, отец веры. le père de la foi. Он назван другом Бога. Il est appelé l'ami de Dieu. Это же потрясающее такое просто звание. Друг Бога. C'est une interprétation qui est très intéressante comme ça, l'ami de Dieu. В Исаии 41:8 написано. Dans Ésaïe 48, il est écrit 41:8. 41, 8. Написано, а ты, Израиль, раб мой, Яков, которого я избрал, семя Авраама, друга моего. То есть Бог даже с кем-то другим разговаривает, он говорит о своем друге Аврааму. Et Dieu parle même à d'autres personnes, il parle de son ami Abraham. И когда мы читаем тоже книгу Якова, Et quand nous lisons également le livre de Jacques, когда там речь идет именно о делах веры, о взаимоотношении между верой и делами, et quand on parle de la relation entre la foi et les œuvres, Яков 2, 22-23, Jacques 2, 22-23. 22, 23. Видишь ли, что вера содействовала делами его, то есть делами Авраама, и делами вера достигла совершенства. И исполнила слово Писания. Веровал Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность. И он наречен другом Божьим. Tu le vois, sa foi et ses actes agissaient ensemble. Et grâce à ces actes, sa foi a atteint son plein épanouissement. Ainsi s'accomplit ce que l'Écriture déclare à son sujet. Abraham eut confiance en Dieu. Et Dieu, en partant de sa foi à son crédit, l'a déclaré juste et l'a appelé son ami. И можно было бы таким, придерживаться мнением о том, что Авраам, он олицетворял собой именно библейский образ праведности. On s'entend à dire que Abraham a représenté en lui l'exemple biblique de la personne qui est juste. И при этом для любого верующего человека. Et pour cela, pour tout un chrétien. И такой человек, Et ce genre de personne, друг Бога, l'ami de Dieu, по идее, он должен быть минимум on peut s'attendre qu'il doit être minimum во всех своих поступках dans tout ce qu'il accomplit, qu'il fait, стараться быть непорочным. essaie d'être à la hauteur. И кроме этого, Et à part cela, если взять как бы с точки зрения людей, как мы с вами, et si on prend la compréhension humaine entre vous et moi, если ты и я, мы знаем, si toi et moi nous savions что этот человек, que cette personne, он друг президента, il est l'ami du président. он друг президента. Il est l'ami du président. И Et президент или
эту вещь ненавидит. Et le président n'aime pas ces choses. Или какого-то человека. Ou bien une personne en particulier. Этот человек, прежде чем какой-то поступок сделать по отношению к другу президента, он 8 раз задумывается, стоит ли мне попытаться, как сказать, навредить другу президента. Et cette personne, s'il veut faire quelque chose de mauvais envers l'ami du président, il va beaucoup réfléchir. Est-ce que ça vaut la peine que je puisse gaspiller la relation avec l'ami du président? Возможно, вы еще не поняли, что я хочу сказать. Peut-être vous n'avez pas compris qu'est-ce que je veux dire. Смотрите, Regardez, Авраам – друг Бога. Abraham était l'ami de Dieu. Бог ненавидит грех. Dieu n'aime pas le péché. Но греху все равно. Ты друг Бога, ты его племянник, ты его младший брат. Le péché, peu importe, tu es son ami, tu es son petit-fils, tu es son cousin, peu importe pour lui. Понимаете, вот, греху все равно. Le péché, peu Кто importe ты qui tu для es, Бога? peu importe qui es-tu pour Dieu, Кузен. que ce soit son cousin. Простите, то есть я просто беру такие. То есть Авраам, он друг. Abraham était l'ami. Это не Авраам говорит, что, знаете, я его друг, а Бог, сам Бог говорит, что Авраам мой друг. C'est pas Abraham qui dit que je suis l'ami de Dieu, c'est lui-même Dieu qui dit que Abraham est mon ami. Но греху все равно. Le péché, peu importe tes titres, Как бы ты себя ни называл, peu importe comment tu peux t'appeler, Другом. ami, нет разницы. il n'y a pas de différence. Грех пришел Le péché est venu, даже и к Аврааму. et même chez Abraham, Настолько, что Авраам à tel point que в некоторых Abraham, эпизодах Dans он notre épisode, выдает Сару за сестру. il donne sa femme Sarah en disant que c'est sa sœur. Конечно, из-за этого у него какая-то выгода есть, sûr, отношение к pour cela, нему наилучшим Il образом. avait un bénéfice, une relation beaucoup plus améliorée pour lui, adaptée pour lui. И вот, друг Бога, L'ami de грех Dieu, под названием обман, le péché ему qui было s'appelle все равно. le mensonge, peu importe pour ce péché. Он пришел, Il est venu, достучался до Авраама. il a toqué jusqu'à Abraham. И Авраам Et Abraham согрешил a этим péché грехом, par ce péché, обманом. le mensonge. Я просто показываю, насколько грех, Je он montre был в seulement человеке. comment le péché était dans l'homme. Регали, награды, титулы не помогали. Peu importe comment tu t'appelles, tes titres, rien ne peut aider. Яков, Jacob, вернее, Исаак, сын Авраама, Isaac, le fils d'Abraham. он тоже пошел по стопам отца. Et il a suivi également les pas de son père. Он представил Ревеку как сестру тоже. Et il a présenté Rebecca comme sa sœur. И хорошо, что однажды царь Авимелек увидел, как бы, Исаак, как бы сестру, вроде как сестру, но как-то они так как-то общались, как-то интересным образом общались. Et heureusement, un jour, le roi Abimelech a vu d'une certaine manière comment Isaac s'amusait avec, soi-disant, sa sœur. И он Rebecca. понял, Il a тут compris, il a dit non, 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 быть non. не может. Ça ne peut pas se И faire. он вызвал, а зачем ты обманул? Il est venu, il a dit, mais pourquoi tu as menti? Грех Le péché прогрессирует. progresse. Греху Péché. все равно. Le péché, peu importe pour lui, Он не боялся ни Авраама, друга Бога. il n'a pas eu peur d'Abraham, l'ami de Dieu. Мы читаем о детях Исаака. Nous lisons les enfants d'Isaac, Исав и Яков. Isaac et Jacob. Мы видим среди них и зависть. Nous voyons entre eux, il y avait la jalousie. Мы видим среди них и обман. Nous voyons également le mensonge. И мама участвует. То есть, знаете, один грех там уже целая коалиция. То есть греху все равно. Un péché, c'est toute la coalition. Peu importe Мама, le péché, сын, там maman, они fils, все это делают для того, tout чтобы cela en первое faisant получить ensemble. благословение. Et ils vous ont voulu mentir pour avoir la bénédiction. То есть мы видим здесь, есть зависть между детьми, Et nous voyons ici qu'il y a la jalousie entre les есть enfants. обман, Il y a le mensonge. есть соперничество, Il y a le fait qui veut être le meilleur. и есть даже воровство, потому что он украл таким образом благословение, как об этом потом сказал брат, ты украл мое благословение. Il y a même le vol, on voit, parce que de cette façon, il a volé la bénédiction du frère, comme il a dit le frère. Мы видим, что грех
живет и припевает. Et nous Как voyons говорится. que le péché vit et il continue son bout de chemin. Но это не была цель Бога. Mais ce n'était pas l'objectif de Dieu. И потом мы видим появление великого Моисея, Et nous voyons maintenant l'apparition du grand Moïse, о котором Библия говорит, que la Bible déclare что он разговаривал с Богом, Господь с ним говорил, как лицом к лицу. que Dieu parlait avec lui Да. comme face à face, Как бы человек говорит со своим другом. comme si une personne qui parle avec son ami, Великий Моисей. le grand Moïse, Великий Моисей. le grand Moïse. Столько чудес Бог делал его руками. Tellement de miracles que Dieu a accomplis par ses mains. Но Mais Моисей Moïse, тоже человек. c'est aussi une personne. Лицом к лицом, когда об этом говорится, конечно, речь не это выражение. Речь о том, что вот лицо Бога и лицо Моисея, они вот так. Face à face ne veut pas dire c'est juste une image parce qu'on ne peut pas dire qu'ils se sont mis face à face comme ça en train de parler avec Dieu. Иногда лицом к лицу это выражение, которое означает, ну как, максимально открыто. Et parfois, face à face, ça veut dire qu'une expression qui dit on est ouvert maximalement. Это и с хорошей стороны, Ça veut dire du bon côté и с враждебной стороны. Когда говорю, что вы встретитесь лицом к лицу, то есть без посредника. que ça soit même du côté de nous, ça veut dire que vous allez vous rencontrer vous-même sans qu'il y ait Это les intermédiaires. с враждебной стороны можно показать. То есть именно само выражение просто показывает, что суть выражения, что нету посредника, насколько максимально каждая сторона открыта, вот лицом к лицу. Et Вот. l'objectif de cette expression, c'est pour montrer qu'il n'y a pas d'intermédiaire, c'est en direct entre les deux belligérants. Поэтому Моисей Voilà pourquoi Moïse фактически с Богом говорил открыто, то есть не parlait было avec Dieu препятствий. de façon ouverte, il n'y avait И pas не просто quelque chose qui открыто, pouvait а именно искренно. То есть ничего не было спрятано. Вот они, вот такие отношения у них были с Богом. Вот, Ils вот о avaient чем une речь. relation avec Dieu qui ne cachait absolument rien. Но Моисей, Mais Moïse, однажды, un jour, он с народом, они идут, с avec народом le Божьим. peuple, ils vont, И народ захотел петь, et le пить, peuple вернее. voulait boire. И Бог говорит Моисею, вы знаете эту Dieu dit историю. à Moïse, vous connaissez cette histoire? Это числа 20 главу, C'est Nombre, Nombre, le chapitre 20, с 7 по 12. le 7 jusqu'à 9. И сказал Господь Моисею, говоря, возьми жезл и собери общество, ты и Аарон, брат твой, и скажите в глазах их скале, и она даст из себя воду. И так ты изведешь им воду из скалы, и напоишь общество и скот его. L'Éternel parla à Moïse et lui dit, prends ton bâton et ton frère Aaron, rassemblez la communauté devant eux, vous parlerez à ce rocher pour qu'il donne son eau. Ainsi tu feras jaillir pour eux de l'eau du rocher et tu donneras à boire à la communauté et au bétail. Amen. Amen. Итак, Бог говорит Моисею, Dieu parle à я Moïse, вижу нужду народа. je vois le besoin du peuple. Ты пророк. Tu es un prophète. И до сих пор в истории Израиля не было великого пророка, чем Моисей. Больше пророка нету. Et jusque-là, il n'y avait pas un grand prophète dans l'histoire d'Israël que Moïse. И Бог говорит Моисею, Et Dieu dit à Moïse, иди, vas-y, есть скала, il y a un rocher. скажи скале, Tu parles au rocher. пусть она даст воду. Que le rocher donne de l'eau. Обратись к скале, Tu parles, пусть она даст воду. déclare que le rocher donne И de что l'eau. Моисей делает? Et qu'est-ce que Moïse dit? Моисей Il fait? собирает народ, Il rassemble le 9 peuple. стих, Le и взял verset 9. Моисей жезл от лица Господа, и как он повелел ему. Et Moïse prit le bâton qui se trouvait devant l'Éternel, comme celui-ci le lui avait ordonné. И собрали Моисей и Аарон народ к скале. Et Moïse et Aaron convoquèrent l'ensemble devant le rocher. И сказал он им, послушайте, Et Moïse leur dit, écoutez donc, непокорные, rebelles que vous êtes, разве нам из этой скалы извести для вас воды? croyez-vous que nous pourrons faire jaillir pour vous de l'eau de ce rocher? Опять на французском языке ударение есть. En français, il y a un Croyez-vous accent. que... То есть, верите ли вы, что мы способны из этой скалы извлечь для вас воду? Croyez-vous que nous pouvons vous donner de l'eau de ce rocher?
mupomne shobo gavarilimu. Nous nous rappelons ce que Dieu leur a dit. Nini javier zachia unaro spрашивать верить не верить. То есть что показать. То есть иди к скале, скажи скале и она даст воду. Pourquoi demander au peuple, croyez-nous, croyez, vas-y au rocher. Mais c'est parle. la same chose. Сначала он народа обличает. Et Moïse ici essaie d'abord de parler au peuple Непокорные. То есть он сначала как бы вот. que vous êtes des rebelles. Этого всего не было там. Et tout cela n'était pas là. Собери народ. Et on a dit rassemble le скале, peuple et dis au и скала rocher даст воду. et le rocher va te donner l'eau. Все просто и ясно. C'était simple et Но он clair. начинает добавлять, потому что, знаете, человек, когда у него есть власть, Il commence à ajouter, vous savez, quand une а кто personne такой a un pouvoir, Моисей? il dit toi, Aaron et Moïse, Кто такой Моисей? c'est qui Moïse? Это человек, который был в Египте. C'est une personne qui était en Égypte. И он был в позиции власти в Il Египте. était dans une position d'autorité en Égypte. И он ввел этот народ, Il a conduit ce peuple выводя их из Египта. en le faisant sortir de l'Égypte. То есть он был такой, в очень такой, первым лицом, так скажем, для этого народа. Il était la première personnalité pour ce peuple. И он говорит, соберитесь. Il dit, rassemblez-vous. Ах, вы такие непокорные, всякие такие. Vous êtes ceci, là, vous n'êtes pas des rebelles. Окей. Il dit, ok. Грешники, другими словами вы. En d'autres mots, vous êtes des pécheurs. Окаянные грешники вы. Vous êtes des grands pécheurs. Теперь, Maintenant, грешники, les pécheurs. верите ли вы, что мы можем вам воду дать отсюда? Croyez-vous que nous pouvons vous donner l'eau d'ici? И он берет жезл. Il prend le bâton. У меня жезла нет. J'ai pas le bâton ici. Повезло кафедре. C'est une bonne chose pour le café. И взял жезл. Il a pris le bâton. И написано здесь. Il est écrit ici. И поднял Моисей руку свою. Понимаете, то есть все, вот тебя вся демонстративность, да, вы понимаете, вот вся внешняя показуха, все, что нужно, пафос, как знаешь, пафос, шоу. Et tout cela, la démonstration, c'est-à-dire qu'il levait ses mains et démontrait de façon extérieure que tout le monde puisse le voir. Нет у меня тут, я бы поднял бы. Молитесь, чтобы я не ударил кафедру, пожалуйста. Priez pour que je ne frappe pas. И написано, видите, вот, Il est écrit. он сказал их, вы грешники, вы такие окаянные грешники, Vous êtes d'abord des pécheurs, непокорные. des grands pécheurs, des rebelles. Теперь, верите ли, что мы это можем делать для вас? Croyez que nous pouvons le faire pour vous? Он поднял при Il всех, soulève le bâton devant tout le monde. берет Il le prend. и ударяет об скале. Et il frappe sur le rocher. Пум. Il tape, pouf. 2 fois. Бог даже не просил, даже не раз Бог не просил, даже Dieu один n'a раз même Бог pas не просил. demandé de frapper une seule fois. Бог просил ему, скажи. Dieu lui a dit de parler au rocher. Видите, грех превозношения, Vous voyez, le péché qui élève la personne, грех гордости, le péché de l'orgueil и также неверие. et le péché du manque Ему de нужно foi. было просто верить, ему не нужно было ударять, ему не нужно было ничего. Просто скажи скале, и скала даст вода. Почему скала даст вода? Потому что скала, Новый Завет говорит, что эта скала, это Христос. А Христос говорил людям своим, что кто жаждет, пусть приходит и пьет, и бесплатно пьет. On lui avait dit seulement parle au rocher et le rocher va donner le l'eau. Pourquoi le rocher? C'est Jésus-Christ. Parce qu'il a dit que celui qui a soif, qu'il vienne, que le rocher va lui donner de l'eau à boire. Il n'aura plus soif. Амен. Amen. Он ударил Et il a frappé 2 fois. 2 раза. 2 fois. Моисей не сдал. Из-за этого Et pour cela, он не вошел в обетованную землю. à cause de ça, Потому il что n'est Бог pas rentré говорит, dans la из-за terre того, что promise. ты не проявил мою святость, Il dit que le fait que tu n'as pas révélé ma sainteté, ты захотел себе славу. tu as voulu la gloire pour toi. Ты захотел, чтобы сказать, именно Моисей дал воду. Tu as voulu qu'on dise que c'est А ты Moïse видел, qui a как Моисей donné дал l'eau. воду? Он взял, как его, жезл. Tu as vu comment il a donné l'eau? Il a pris le bâton. Простите, Excusez-moi. если жезл сработало, когда ты проходил через море, ты через жезл, но здесь Бог тебя не просил взять жезл, он просил просто сказать слово. Si le bâton avait fonctionné quand tu avais divisé la mer, ici, Dieu ne t'a pas dit d'utiliser le bâton. Il a dit seulement de parler au rocher. Непослушание. Et il n'a Когда pas то есть fait ce que Dieu lui a demandé de faire. показывает, что грех, Ça montre que le péché, греху все равно, Peu какой importe ты le péché. уровень пророка. quel est le niveau de ta sanctification en tant que prophète?
grek prishol Le péché est venu. dabrasa ida Moïse. Il est venu jusqu'à Moïse. Grek Le péché, daita va velika va praroka ida bralsa. jusqu'à ce grand prophète, est arrivé jusqu'à lui. Поэтому Voilà pourquoi Моисей не явил святость. Moïse n'a pas révélé la sainteté. Это числа 7:12. Числа 7:12. C'est nombre 7, 12. За то, что вы не поверили мне, чтобы явить святость мою пред очами сынов Израилевых, не введете вы народ сего или этот народ в землю, которую я даю ему. Dieu dit qu'ils n'ont pas fait comme il leur avait demandé. Итак, Et voilà. греху все равно. Peu importe pour le Он péché, прогрессировал. il progresse. Были люди, которые творили чудеса. Il y avait des gens qui avaient Моисей accompli творит чудеса des руками miracles. Бога. Moïse accomplissait des Такие miracles. чудеса, которые он делал. Les miracles qu'il accomplissait. Если не учесть самое великое чудо, которое есть спасение человека, Et si on enlève le dernier qui est, qu'on appelle ça, le salut de l'homme, даже просто, даже сложно даже себе просто как бы, представить. il est vraiment difficile de concevoir cela. Но греху твои регалии, твой авторитет, то, что я великий пророк, это все ему все равно было. Pour le péché, tous tes grades, toute ton autorité, tout ton niveau, peu importe. А ты скажешь, да, пастор, но это же Моисей, это же он же законодатель, Et tu dis oui, pasteur, это Moïse, представитель закона, c'est lui le représentant он de la loi. пророк, но он же Il не est был prophète. священником. Il n'était pas sacrificateur. А есть священник Илия. Il y avait le sacrificateur Élie. Библия говорит, что у Илия были дети. Et Élie, la Bible déclare qu'Élie avait des enfants. Илия, он служил. Élie servait. Он делал все, что мог. Он делал, faisait tout ce qu'il voulait Илия, он faire. служил. Il servait. Но Mais что-то произошло. quelque chose qui s'est passé. А что же? Qu'est-ce qui s'est passé? У Илия были дети. Были Élie дети. avec des enfants. Deux Дети enfants. служили при нем. Les enfants servaient devant lui. Они помогали. Ils aidaient. Потому что в то время это было согласно по роду, да, род. Ну, поколениям, так скажем. Parce qu'en ce temps, on servait par rapport à vos tribus. Поэтому Voilà pourquoi. дети служили при нем. Les enfants servaient devant lui. Но смотрите, Regardez. Библия говорит нам, La Bible déclare. что дети или они были людьми негодными. Et les enfants d'Élie, c'était des personnes pour lesquelles on ne peut pas trop faire confiance. Они постоянно как бы нарушали все установления, которые Бог делал для храма. Ils allaient toujours à l'encontre de tous les principes que Dieu avait établis pour le temple. Настолько, что они даже отвращали людей от жертвоприношения. À tel point que les gens ne voulaient plus venir donner Люди l'offrande. du sacrifice. приносили как жертвоприношение, Les gens apportaient они les брали, sacrifices, когда хотели, ils prenaient comme ils voulaient. хотя это им принадлежало, нужно было ждать какие-то определенные, так скажем, процессы. Они просто приходили, даже люди хотели принести, говорят, не надо туда принести, они брали сразу. Et bien que ça leur appartenait, mais il y avait un certain précepte qu'il fallait respecter. Les gens voulaient donner, ils prenaient non, il n'a pas apporté là-bas, donnez. Илия, Élie, пророк, le prophète, великий пророк Божий, le grand prophète de Dieu, малодушие. il avait un cœur, il ne réagissait pas à ce que les enfants faisaient. Он видел Il то, что делали voyait дети его. ce que les enfants faisaient. Он знал об этом. Il connaissait cela. Настолько Библия говорит нам, что они даже спали с женщинами там прямо возле, как называется, возле входа. Il est même dit que même devant l'entrée du temple, ils étaient là-bas avec les femmes. Настолько безнаказанности. Et tellement К чему это может привести? il n'y avait rien pour les То есть, с другой réprimander. стороны, это уже было кощунство. Я не знаю, как ты переведешь кощунство, En но... d'autres mots, ça veut dire que s'il n'y avait plus de limite, ça ne faisait pas un bon sens. Но так как не было регл, так как папа не исправлял их, не останавливал, он знал, он видел, но не мог ничего делать. Comme papa savait tout, il voyait tout, il ne pouvait pas les arrêter, il ne pouvait pas les И corriger. Библия говорит, Et la Bible déclare, человек Божий пришел к нему. l'homme de Dieu est venu chez lui. У Бога, там
napisa человек Божий. La Bible est écrite seulement l'homme de А Dieu. тут великий священник. Et si un grand У prophète, Бога есть такие люди. Он просто человек Божий. Dieu a ce genre de personnes, juste l'homme de Dieu. Просто человек Божий. Juste l'homme de Dieu. Без регалий. Sans statut. И сказали ему, Il lui a dit, что ты поступаешь неправильно. et que tu n'agis pas comme Потому cela что ты doit se faire. предпочитаешь Parce que tu préfères своих детей, tes enfants чем мое дело. que mon œuvre, mon Каким travail. образом? De quelle Ну façon? потому что ты позволяешь им делать, ты как бы боишься за свой авторитет, ты за свою семью и так далее, и так далее. Чем мое дело? Лучше мое дело, она пойдет на убыль, на упадок, но зато твои дети там будут находиться, твоя семья, это будет хорошо. Et tu permets à tes enfants de faire ce qui est mauvais. De cette façon-là, tu préfères protéger ta famille que mon œuvre. И Бог сказал, Et Dieu a dit, так не будет. ça ne va pas continuer ainsi. Видите, Vous voyez, грех пришел даже среди великого священника, вот, в храме, не на улице. Эти дети, они спали с женщинами у входа. vous voyez, le péché est venu jusque dans l'entourage, jusque là où il y a le grand prophète. Les enfants d'Élie sortaient avec les femmes à l'entrée du temple. Ils sont venus jusqu'au Если temple. Авраам обманул там где-то в городе, а тут это уже в храме. Et si Abraham avait menti dans la ville, ici c'est dans le temple. Если Ной там напился там возле своего огородника или сада, тут в храме. Et si Noël avait bu à côté de son vignoble, ici c'est dans le temple que ça se passe. Греху все равно. Le péché, peu importe pour Он lui, ищет, куда попасть, и он попытается пройти. il recherche où rentrer, il fera tout pour rentrer, pour accéder. И грех пришел Et le péché est на venu том месте, à cet endroit который казалось это было, это святое qui место. devait être un Место Божьего endroit присутствия. saint, un endroit de Место, la где présence de Бог, Dieu, là où Он Dieu, приходит, il vient, где Бог решает вопросы своего народа. là où Dieu résout les problèmes de son А peuple. эти дети негодные, как Библия говорит, их они негодные. Comme la Bible dit que ces enfants, ce sont des enfants qu'on n'a plus Но besoin de parce qu'ils ne священник respectent pas. позволял им служить при всем этой негодности. Le sacrificateur, hormis tout ce qu'il faisait, leur permettait de continuer à servir. Малодушие убивает Божью работу. Et tuer de cette façon le travail de Dieu. Потому что люди переставали приносить жертву. Потому что Бог всегда хотел, чтобы люди приносили жертву. А из-за их отношений, люди, видя это, они просто не хотели даже ничего делать с этим, служить Богу. Le fait que les enfants d'Élie agissaient de cette façon, les gens ne voulaient plus venir apporter les offrandes à Dieu parce que Dieu voulait les offrandes, mais les gens étaient refroidis à le faire. Мы сами посмотрели Nous avons regardé avec vous. Адам, мы посмотрели Ной, мы посмотрели Авраам, мы посмотрели Яков, мы посмотрели кто там, Исаак, то есть разные, мы посмотрели Или, мы посмотрели Nous avons Моисей. Élie, nous avons vu Moïse, Греху все равно. que le péché, peu importe pour lui. Но в Ветхом Завете были 3 класса, которые имели отношение с Богом напрямую. Et dans l'Ancien Testament, il y avait 3 classes qui avaient la relation directe avec Dieu. Цари, Les rois, священники les sacrificateurs и пророки. et les prophètes. Кстати, о царе. Et par exemple, par rapport au roi, Давид, царь Давид. David, le roi David, Человек, который Бог сказал, я нашел себе человека по моему сердцу. la personne que Dieu a dit que j'ai trouvé pour moi une personne selon mon cœur. Вот, это, я нашел себе человека по моему сердцу, J'ai trouvé une personne который selon mon исполнит cœur, мои желания. qui va accomplir mes désirs. Но мы с вами знаем, Nous savions avec vous как потом этот царь, comment ce roi, Давид, David, он упал в грех. il est tombé dans le péché. Грех, Le péché, как паук, comme l'araignée, он попадает и в царских чертогах. il tombe même dans les salons royaux. Все равно ему как. Peu importe où est-ce qu'il va rentrer. Лапами цепляется, он туда окажется. Il essaie par ses pattes de s'accrocher, il va tomber là-bas. Поэтому мы посмотрели Voilà pourquoi nous avons vu avec на vous разные категории людей. les différentes catégories Весь de Ветхий Завет мы personnes. посмотрели с вами. Nous avons vu dans l'Ancien Testament, Никто personne не мог решить вопрос греха. ne pouvait résoudre le problème du péché. Друг, L'ami, человек по сердцу, la personne par rapport au пророк, prophète, как бы ты ни себя назвал, никто не мог
как сказать, ну, как справиться с грехом. Peu importe comment tu t'appelles, personne ne pouvait découdre avec le péché. Но потом появился тот, который сегодня мы празднуем рождение. Après a apparu celui pour lequel aujourd'hui Alléluia. nous fêtons la nativité. Грех есть грех. Le péché, c'est le péché. Так как у всех была натура греховная, поэтому это было естественно, что грех знает лазейка к ним. Et comme tout le monde avait la nature pécheresse, je savais comment les atteindre. Иоанн Креститель говорит, Jean-Baptiste disait, когда он увидел Христа, quand il a vu le Christ, Jésus-Christ, вот агнец Voici Божий, l'agneau de который Dieu. берет на себя грех мира. qui prend sur lui le péché du monde. Откроем Матфея с вами. On va ouvrir l'évangile de Matthieu avec vous. А то сказать, как Рождество, даже ни одного стиха о Рождестве не прочитал. Donc, comment on parle de la nativité, même pas un passage par rapport à la nativité. Матфея первую главу. Matthieu, le premier chapitre. Но это все о Рождестве, дорогие. Tout Цель, ça là, on почему parle de же la Иисус nativité. родился. On montre Не просто pourquoi слышать Jésus об est этом, né. Pas не juste просто entendre знать. cela. Pas juste Для connaître. чего? Pourquoi? Это то, что важнее всего. Et c'est ce qui est plus important. Матфея 1, 21. Matthieu 1, 21. Конечно, Матфей, евангелист Матфей, он хотел, он написал, потому что это послание адресовано к еврейскому народу, поэтому для того, чтобы доказать им, что это важно, он взял все родословие, показал все. Et vous savez, comme l'évangile Matthieu avait écrit pour le peuple juif, pour que ça soit compréhensible pour lui, pour eux, il a repris en commençant avec la généalogie. Поэтому я другие стихи я пропускаю, вы знаете об этом. Voilà pourquoi je vais sauter certains versets, parce que vous les connaissez. Но я говорю слова ангела. Je prends les paroles de l'ange. 21 стих. Le verset 21. Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. Аллилуйя. Elle donnera naissance à un fils, tu l'appelleras Jésus. C'est lui, en effet, qui sauvera son peuple de ses péchés. Alléluia. Иисус Христос. Jésus Ангел Christ. говорит, L'ange он dit, родится. il va naître, Именно он C'est lui спасет людей от qui грехов. va sauver Нету les другого hommes. человека. Il n'y a pas une autre Все personne. попытки, которые были до этого, они были обречены на провал. Et toutes les tentations qui étaient faites avant cela Потому что n'ont pas fonctionné. Иисус, Parce que он не Jésus, был от плоти и крови. il n'est pas né Он de la от chair et du sang. Отца, Il est né от du Père. божественного семени. C'est de la sémence de Dieu. Поэтому Voilà pourquoi. греховная натура не была у него. Il n'avait pas la nature И он pécheresse. смог победить, потому что грех не мог найти лазейку к нему. Il a pu avoir la victoire sur Иисус le Христос, péché. как второй Адам. Jésus-Christ comme Если le deuxième первый Adam. Адам по закону отдал власть и пропустил грех, Иисус Христос, как второй Адам, забрал власть и остановил грех. Et qui est comme Jésus-Christ comme le deuxième Adam. Si le premier Adam avait donné le pouvoir par le péché, Jésus-Christ a récupéré ce pouvoir. Sans avoir Рождество. péché. La nativité, Это рождение c'est la naissance Иисуса Христа. de Jésus-Christ. Это его рождение. C'est sa naissance. Да, Oui. он родился с Il est целью né avec l'objectif освободить, de libérer, спасти de sauver людей les gens. от их грехов. De Не leur от péché. его грехов, у него Pas их не de было. son péché, Он il спасет avait людей fait. от их грехов. Il est né pour sauver les gens de leurs péchés. Значит, люди нуждались. C'est-à-dire les gens en avaient И besoin. никого не было, кто мог бы с этим справиться. Et personne ne pouvait en découdre avec cela. И Сын Божий пришел. Et le Fils de Dieu est venu Как написано, Comme il для est того, écrit. чтобы разрушить дела дьявола. détruire les И œuvres du первое diable. дело дьявола Et la première œuvre du diable, – это грех. c'était le И péché. когда мы говорим по отношению к греху, Et quand nous parlons par rapport au péché, когда мы говорим по поводу греха, quand nous parlons par rapport au péché, есть власть греха. il y a le pouvoir du péché, Есть власть греха. il y a le pouvoir du Или же péché, можно говорить, или сила греха. ou bien on peut voir la puissance du péché. Есть присутствие Il y a греха. la présence du péché, Есть последствия греха. il y a les conséquences du péché, Есть вина греха. il y a le jugement du péché, Амен. la faute du péché. Иисус пришел. Jésus est venu, Он освободил через свое рождение il a libéré au travers de sa и, naissance, конечно, и смерти. et bien sûr, et la mort. Тут я беру как бы рождение и смерть, потому что беру как бы вместе, чтобы мы поняли. То есть приход Христа цель. On prend tout ça là ensemble pour voir que l'objectif que Jésus est venu, Но
Какой вопрос он решил по отношению к греху? Et quelle est la question qu'il a résolue par rapport au péché? Вопрос власти греха. La question du pouvoir du péché. Теперь грех не имеет над тобой власть. Maintenant, le pouvoir, le péché n'a plus le pouvoir sur toi. Amen. Amen. Иисус освободил тебя от вины греха. Jésus t'a libéré de la faute, du jugement, du péché. Чтобы ты дальше не жил в, как сказать, в ремор, как называется, в осуждениях. Pour que tu ne puisses pas continuer à vivre dans les remords. Он освободил от вины греха. Il t'a libéré du pouvoir du péché. А что будет с последствиями? Et qu'est-ce qui va arriver avec les conséquences du péché? По-разному. Différentes manières. Сказать, как Бог? Я объясню. Je dirais comment? Все хорошо. Je vais expliquer. Tout va bien. Если человек согласил прелюбодеянием, и она забеременела, ребенок, значит, будет последствия греха. Правильно? Et si la personne a péché avec une femme, qu'elle est tombée enceinte, l'enfant va naître, c'est la conséquence de ce péché. Ну, если взять по библейски, да, смотреть. Si on voit par rapport à l'écriture biblique, Это как бы последствия того, что они согласили. То есть, вот. Et c'est la А что Бог conséquence du освобождает fait du péché. от последствий, Бог, что ребенок исчезает, ребенок, или est-ce как? que Dieu va libérer, que l'enfant va disparaître? Видите? То есть, срабатывает. Ça veut dire que travail, Как срабатывает? Как его? Ты посеял, ты пожинаешь. et tu as semé, tu vas récolter. Déclenche, c'est déclenche. Ты посеял, ты пожинаешь. Et tu as semé, tu récoltes. Но в основном, то есть, я взял такой яркий момент. J'ai pris un moment clair comme ça qu'on peut voir. Человек пошел, украл, его взяли и посадили в тюрьму. Бог простил, ну, ты немножко 2 дня посидишь там. Et la personne est partie, il a volé, Вы on l'a понимаете, mis en prison. Dieu a pardonné, Бог oui, mais простил, tu t'assois он là-bas. вины нет, ничего, ну, Dieu a есть закон pardonné, il y a pas la faute. страны, там 2 дня побудь, там Mais потом. ça и так dépend далее. du pays là où tu as été Это attrapé, тоже tu vas rester последствия. là-bas. C'est aussi une conséquence. Но Mais Бог убирает то, что касается его, то есть, потому что к нему нету последствий. Dieu efface ce То qui est есть de son он не côté. вменяет Il y a тебя, pas он de тебе не дает conscience. какие-то каторга, да, ну, как из-за этого нет. Бог со стороны Бога нету, то есть, когда Бог приходит в твою жизнь, грехи, которые были, он убирает последствия. Du côté de Dieu, quand il vient dans ta vie, il enlève toutes les conséquences des péchés accomplis. Одну вещь Бог не делает. Mais une chose que Dieu ne fait pas, Он не убирает нас от присутствия греха. il ne nous enlève pas de la présence du péché. Parce que грех в этом мире есть. Parce que le péché est dans ce monde. Но Mais ты уже не под властью греха. tu n'es pas sous la puissance ou bien l'autorité du péché. Поэтому Voilà ты pourquoi можешь побеждать грех, когда он будет приходить. tu peux avoir la victoire sur le Скажи, péché quand как il ты va так, venir. Dis брат? comment? Бог убирает. Comment Dieu enlève? Нет. Non. Иисус Христос был искушен самим дьяволом. Дьявол подошел ко Христу, искушая его. Jésus-Christ lui-même, il a été tenté. Le diable est venu pour le tenter. Поэтому Voilà pourquoi даже Иисус молился, что Jésus a prié. не чтобы ты их взял из этого мира, не, чтобы pas ты pour- сохранил их, чтобы ты был с ним в этом мире. Il n'a pas prié pour que tu les prennes de ce monde. Non, qu'ils restent dans ce monde. Поэтому mais в que tu этом puisses les мире protéger. грех еще есть. Et dans ce monde, il y a encore le péché. Мы находимся в этом мире. Nous sommes dans ce Но monde. мы не обязаны жить так, как живет этот мир. Nous ne sommes pas obligés de vivre Почему? comme vit ce monde. Потому что Иисус Pourquoi? Христос Parce que через Jésus-Christ, рождение Его au travers de и, sa конечно, и смерть, я nativité et sa беру mort, bien вместе, sûr, je prends ça ensemble. Он пришел, чтобы искупить тебя, Il est venu pour te racheter, чтобы освободить людей своих от грехов их. pour libérer ses enfants de leurs péchés. Поэтому Христос, который в тебе родился уже, Voilà pourquoi Jésus-Christ qui est né en toi, это единственное условие, c'est la seule condition чтобы сработались. pour que soit То, что я déclenché сказал. ce que j'ai dit. Свободу от власти греха, от вины, от последствий и так далее. Что они сработались. Христос, который родился, теперь Он должен родиться внутри тебя. Et Jésus-Christ qui est né pour que tu sois libre de la puissance du péché lui-même, il doit maintenant naître en toi. Вот что есть настоящее Рождество для Voilà, нас. voilà c'est Это quoi la vraie рождение naissance. Христа внутри меня. La naissance de Jésus-Christ Какая à разница того, l'intérieur что de люди moi. знают, что Христос родился? Quelle est la différence si les gens savent que Jésus-Christ est Но né? если они не позволяют этому Христу родиться теперь в их сердцах, Et s'ils ne permettent pas à ce Jésus de naître dans leur cœur, тогда
К чему это Рождество? En ce cas, en quoi Это le просто bénéfice de информация. cette naissance? C'est Ну, juste в une Рождестве information. Христа есть сила, Mais dans la есть naissance de Jésus, потенциал, il y a la способный puissance. освободить любого человека. Il a le potentiel, la possibilité de libérer n'importe quelle personne. Рождество La nativité, – это надежда c'est l'espoir. для любого человека в этом мире. Рождество Христа – это надежда. La nativité, c'est l'espoir de toute personne. Это надежда. C'est l'espoir. Любовь для любого, абсолютно любого Для человека. absolument n'importe quelle personne. Если он позволит, чтобы Христос родился в его сердце, Mais s'il permet que Jésus puisse naître dans son cœur, он будет иметь победу над грехом. il va avoir Поэтому, когда вина будет приходить тебя, ты говоришь, помнишь. Et voilà pourquoi quand la faute va venir pour te dire, tu te rappelles, А ты отвечай ему, не помню. je ne me rappelle plus, je me rappelle plus. Потому что Христос Parce que Jésus-Christ освободил тебя. t'a Ты libéré. уже не раб греха, Tu n'es plus l'esclave du péché. но в тебе есть Бог. En toi, В il y a тебе Dieu. Иисус живет. Il y a И ты Jésus-Christ qui теперь vit. имеешь победу над грехом. Et tu as maintenant la victoire sur Поэтому le péché. вопрос, который не был решен через пророки, через Моисея там, или Авраам, он был решен Иисусом Христом. Voilà pourquoi la question qui n'était pas résolue par Поэтому мы не молимся Moïse est résolue par Моисею. Jésus. Nous ne prions pas Moïse. Поэтому мы не молимся Аврааму, нет. prions pas Авраам. Христос. C'est Jésus-Christ. Потому что именно Он является C'est lui ответом. qui est la réponse Рождество de la – это nativité. рождение Иисуса Христа. C'est la naissance de Jésus-Christ. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Рождество. La Это очень nativité. важно. Important. Рождение Сына Божьего. La naissance de Fils de Dieu. Важно убедись, Il что est Христос important внутри тебя родился Tu однажды. sois convaincu que Jésus est né à l'intérieur de toi. Он 3 раза не будет рождаться. Il ne va pas naître 3 fois. Он родится внутри тебя. Il va naître à l'intérieur de toi. Amen. Amen. Он живет внутри тебя. Il vit à l'intérieur de toi. Тебе просто нужно осознать Tu это. as juste besoin de Если до reconnaître сих cela. пор грех над тобой господствует, Jusqu'à présent, le péché avait le contrôle sur это не toi. потому, что Иисус, Он что-то не доделал, C'est когда pas Он parce родился que внутри Jésus тебя. n'a pas fait quelque chose. Нет. Non. Он все сделал правильно. Il a tout fait correctement. Просто ты еще не осознал. Et c'est pas seulement Да toi qui тебе n'as еще pas не encore дошло. Ну, простите такое выражение, еще не дошло тебе то, что Он для тебя сделал. Tu n'as pas encore eu la révélation de ce qu'il a fait pour Но toi. Он уже все совершил. Mais il a déjà tout accompli. Просто осознай это. Tu dois reconnaître cela. И ходи в свободе. Et de marcher dans la Рождество – это свобода для тебя. La nativité, c'est la Рождество – это не libération. 25 число. C'est pas le 25. Рождество – это каждый день в твоей жизни. C'est chaque jour dans ta Это vie. Христос la nativité. внутри тебя. C'est Jésus-Christ à l'intérieur Рождество – de это toi. Христос внутри тебя. La Упование nativité, c'est славы. Jésus-Christ à l'intérieur de toi. L'espérance de la vie. Рождество – это Христос внутри тебя. C'est Jésus-Christ à l'intérieur Поэтому, de как бы toi. ты ни жил, Voilà pourquoi peu как importe бы ты ни comment tu думал, vis, peu importe comment tu запомни, penses, были retiens. люди, которые были до тебя. Il y avait Они des были gens крутые. avec toi. Царь Давид. Le Они roi были такими. Но послушай, Mais écoute-moi. грех Le péché победил всех их. les a vaincus tous. Христос. Jésus-Christ. И дьявол попытался последнюю попытку. Et le Попробую. diable a essayé. Взял все, что он мог. Il a fait tout ce qu'il pouvait. И пришел Et Jésus, к Христу il est напрямую. venu tenter Jésus-Christ. Он пришел, он собрался, пришел. Il est venu. И захотел искусить Христа. Il a essayé de tenter И Jésus-Christ. он все, что мог, пробовал. Il a fait tout ce qu'il pouvait faire. Он даже пообещал то, что даже половину он тем не обещал. Il a même promis ce qu'il avait, même la moitié il n'avait pas promis aux autres. Знаете, тем он даже тут и царство, тут и Et le royaume, et все. tout, il a promis. Тем даже половину он не обещал. Les autres, Те уже il n'a сами même падали. А тут вообще даже ничего не обещали. Ему дали огород, виноградин напился. Вот все. Ici, on a donné le vignoble, Ему voilà, царство, il a ничего. bu le vin. Et il est Иисусу, livré. дьявол Jésus, все, он пошел на ва-банк. le diable lui a promis tout. Il est parti à la banque. Но и Христос посмотрел. Jésus-Christ a regardé. Ты просто меня мало знаешь, плохо знаешь. Tu ne me connais pas. То, ради чего я пришел, я это сделаю. C'est pourquoi je suis venu, je vais l'accomplir. Поэтому наша радость Voilà в pourquoi этом, notre joie, c'est en cela. что он родился, Qu'il est но né. еще больше Et радостнее, encore потому что une мы autre смогли joie. впустить его внутри себя. Et nous avons permis qu'il soit à Поэтому, l'intérieur de дорогой, nous.
Voilà pourquoi, Послание bien-aimé, сегодня для тебя. le message aujourd'hui, que tu saches через Рождество у тебя есть победа. qu'au travers de la nativité, tu as la Через victoire, Рождество у тебя есть сила. tu as la puissance. Через Рождество у тебя мир в Au сердце. travers de la tu as la Тебе не нужно жить в paix dans le осуждениях. cœur. Tu n'as pas Через besoin d'être Рождество dans le у тебя, jugement. поверь, у тебя мир, у тебя радость. Tu as la paix, tu as la joie. Через Рождество Au travers de la nativité, есть просто жизнь. Il y a juste Ты можешь la просто дышать полной грудью, tu peux respirer de tous tes poumons, без осуждения. sans jugement. Не пытайся сражаться с грехом, как плоть, как человек. Все не смогли, и пророки, и священники, никто не смог. N'essaie pas de te battre avec le péché par ton corps. Comme ceux-là, ils ont essayé, ça va pas Побеждай fonctionner. через откровение о рожденном Христе внутри тебя. Tu dois avoir la victoire sur la révélation de la naissance de Побеждай Jésus à l'intérieur de через toi. откровение Au о travers de la рожденном révélation. Христе внутри тебя. De la naissance de Jésus à l'intérieur de toi. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому если ты видишь, Voilà pourquoi si tu да, я vois почему надо мной грех господствует еще? pourquoi jusqu'à présent le péché a le contrôle sur moi. Вопрос не в Рождестве. La question n'est pas la Иисус внутри nativité. тебя, Он есть. Jésus à l'intérieur Он de toi, есть. il est là-bas. Просто получи откровение. Reçois seulement la révélation. Просто дойди до этого. Пусть Бог тебе поможет. Пусть Дух тебе поможет тебе Que Dieu puisse осознать t'aider, это. de reconnaître cela. Аминь. Amen. Давайте будем молиться. Nous allons prier. Будем благодарить Господа Nous allons remercier le Seigneur. за то, что Он родился внутри Le нас. fait qu'il est né à l'intérieur de nous. Что Он внутри тебя. Qu'il est à l'intérieur Он de внутри toi. меня. À l'intérieur de moi. Рождество. La Настоящее nativité. Рождество. La vraie Это победа nativité. Христа. C'est la victoire de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Это новая жизнь. C'est la nouvelle vie. Преображенная жизнь. La vie которую changée мы имеем. que nous avions. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus-Christ. О, благодарим Тебя Oh, nous te remercions за Твое рождение. pour ta nativité. Ты родился Tu es né на этой земле. sur cette Ты terre. взял образ человека. Tu as pris Ты le жил среди nom de нас. l'homme. Tu as vécu parmi nous. Господь, Seigneur, таким образом De cette Ты façon, можешь tu peux. и искушаемому помогать, tu peux aider celui qui est tenté. чтобы пройти искушение, Passer la победить tentation. искушение. D'avoir la victoire sur la Потому что ты жил tentation. на этой земле. Parce que tu as vu sur Ты cette был terre. испытан. Tu as été Ты был tenté. искушаем Tu as été во tenté всем, en tout. но ты не согрешил. Mais tu n'as pas péché. Значит, грех присутствует, Ça veut dire que le искушение péché existe. присутствует, La tentation но existe. есть Mais во Христе, il y a en через Jésus, Христа, au travers de возможность la possibilité пройти победоносно. de passer à Благодарим Тебя. Господь, благослови свою церковь. Seigneur, bénis ton Благослови каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous. Боже, пусть сегодняшний день Seigneur, que ce это jour, слово о Рождестве, que cette это parole слово de la о силе освобождающего. qui donne la puissance de la libération. Христос, Ты родился, чтобы умереть. Jésus-Christ, tu es né И pour Ты mourir. умер, чтобы мы жили. Et tu es mort pour que nous vivions. О, благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Господь, благослови свой народ. Seigneur, bénis ton peuple. Благослови каждого, Bénis chacun кто здесь. qui est ici. И кто не смог быть с нами здесь. Кто онлайн с нами. Или кто же потом будет позже смотреть. Ceux qui vont regarder par la Мы suite. просим, Господь, чтобы просто было Твое прикосновение к каждому из них. Touche pour chacun d'entre nous. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, святые Божьи люди, Et bien-aimé, Христос родился. Jésus-Christ est né. Христос родился. Jésus-Christ est С né. Рождеством, дорогая церковь! Bonne fête, С chérie. Рождеством, дорогая церковь! Bonne fête de С nativité, chérie. Рождеством всех нас. И пришло время для C'est пожертвования, le temps de nos для offrandes et des инициативы, для offrandes. приношения. Des dîmes et des offrandes. Пока наша группа не будет вести нас, Pendant que notre Мы groupe можем est жертвовать. fondu, vous pouvez s'aimer. это важно, C'est important. потому что Parce que я не хочу быть как дети священника Или. je ne veux pas être comme les enfants de Élie. Я не хочу вас отвращать от жертвоприношения, я хочу вас побуждать к жертвоприношению Je Богу. ne veux pas vous retourner de l'offrande. Я Mais не могу j'aimerais que vous не говорить apportiez. о пожертвованиях, я буду говорить об этом, потому что Библия говорит о деньгах. Je ne peux ne pas parler de cela parce que la Bible parle de l'argent. Библия говорит о даянии. La Bible parle des dons. Поэтому, пожалуйста, Voilà pourquoi s'il мы vous plaît, можем по расположению сердца, nous pouvons s'aimer selon ce qui est dans мы notre cœur. можем
Ot izbuit katosha Bog nam dayot. Nous pouvons donner de l'excès que nous avions. Mno mutak je mojem. Nous pouvons également, Ot soye skudosi. du peu que nous avions, Davat. donner. Nifsela isabil Bible kabalit nam I at skudosi ludi davali Bogu. Pas juste quand on en a beaucoup, même Peut-être quand on en a on moins. est Les petit, gens le bon peuvent Davat. donner. Tu ne peux ne pas venir à Dieu Noja ne Bogu pas davat. donner. Nous pouvons donner à Inuj na Dieu. Bogu davat. Et on a besoin Eta de blaka Dieu. savet to juste, ima juste. Ça bénit ta vie et Pus Bogu nas blaka savit. que le Seigneur nous bénisse.